Здравствуйте, с вами канал «О здоровом слухе и аудионика» и я специалист по слуху Лариса Сергеевна. Сегодня я отвечу на вопрос, почему в слуховых аппаратах возникают посторонние шумы и свисты. Эксперты называют это акустической обратной связью. Свист или обратная связь возникает из-за того, что усиленный звук из слухового аппарата улавливается микрофоном и снова проходит через слуховой аппарат. Обратные связи могут способствовать небольшое расстояние между микрофоном и динамиком, серные пробки в слуховом проходе, неплотно пригнанный вкладыш. Индивидуальные вкладыши обеспечивают надежную акустическую изоляцию и предотвращают эффект обратной связи или свиста. Также вентиляционное отверстие в индивидуальном ушном вкладыше уменьшает эффект окклюзии. Это когда пользователь слышит свой голос глухо, как в бочке. Также задают вопрос пользователю, можно ли справиться с эффектом обратной связи. Да, конечно. Некоторые цифровые аппараты датской фирмы Videx обладают функцией, которая распознает и обрабатывает высокочастотный свист, не допуская до слуха пользователя всей его громкости и силы. Также в аппаратах эффект обратной связи может быть сильнее. В каких именно? Слуховые аппараты, у которых ближе динамик находится к микрофону, выше вероятность возникновения обратной связи. В этом плане заушный аппарат более привлекательный, чем внутриушной или внутриканальный. Специалисты по слуху аудионика с радостью помогут подобрать аппараты с наиболее комфортным звучанием вам. На этом все. Подписывайтесь на наш канал, на нашей странице в социальных сетях, а также обязательно ознакомьтесь с нашим сайтом, ссылки есть в описании. Берегите себя, свой слух. С вами была специалист по слуху аудионика Андрейченко Лариса Сергеевна. И ваш слух – это наша забота. Аудионика.